Большинство мужчин уверены, что близость между мужчиной и женщиной начинается с красивых слов, уверенной улыбки или долгих разговоров. Они стараются впечатлить, подобрать правильные фразы, показать себя интересными и сильными. Но человеческая психология устроена намного глубже. Настоящее чувство доверия возникает не тогда, когда человек слышит красивые обещания, а тогда, когда его нервная система ощущает спокойствие рядом с другим человеком. Именно поэтому некоторые мужчины остаются в памяти женщины на долгие годы, даже если их отношения были недолгими, а другие исчезают из ее воспоминаний практически сразу. Разница заключается не в количестве прикосновений и не в их смелости. Все определяется тем, какое эмоциональное состояние создает мужчина своим присутствием. Когда женщина чувствует уважение, уверенность и внутреннее спокойствие рядом с мужчиной, ее мозг постепенно перестает воспринимать его как незнакомца. Вместо напряжения появляется ощущение безопасности, которое невозможно сыграть или создать искусственно. Именно поэтому зрелые мужчины редко спешат. Они понимают, что настоящее доверие невозможно ускорить. Оно рождается постепенно, через последовательность естественных действий, которые не вызывают давления. Многие думают, что привлекательность начинается с внешности, но исследования человеческого поведения показывают, что эмоциональное восприятие часто оказывается намного сильнее визуального впечатления. Люди запоминают прежде всего то состояние, которое испытали рядом с человеком. Если рядом было спокойно, легко и комфортно, память сохраняет именно это чувство. Именно поэтому спустя время женщина может забыть отдельные слова мужчины, но прекрасно помнить то внутреннее ощущение, которое возникало рядом с ним. Зрелость мужчины проявляется не в демонстрации силы, а в способности создать пространство, где другому человеку не нужно постоянно защищаться, сомневаться или ожидать подвоха. Такое присутствие невозможно подделать красивыми фразами. Оно рождается из уверенности, уважения к личным границам и способности чувствовать эмоциональное состояние другого человека. Именно это становится фундаментом настоящей близости. Мужчина, который действительно понимает психологию доверия, никогда не стремится ускорить развитие эмоциональной связи. Он знает, что любое ощущение близости рождается только тогда, когда женщина сама чувствует готовность сделать шаг навстречу. Именно поэтому его поведение выглядит спокойным и естественным. Он не пытается постоянно привлекать внимание, не заставляет женщину испытывать дискомфорт и не нарушает ее личное пространство. Вместо этого он внимательно наблюдает за ее реакциями, уважает ее настроение и позволяет общению развиваться постепенно. Такой подход создает совершенно другую атмосферу. Женщина начинает чувствовать, что рядом находится человек, которому не нужно ничего доказывать. Это ощущение постепенно снижает внутреннее напряжение, а доверие начинает формироваться само собой. Именно в такие моменты важную роль начинают играть самые обычные жесты. Иногда легкое, уважительное прикосновение, которое соответствует ситуации и принимается обеими сторонами, может сказать намного больше, чем длинный разговор. Однако ценность имеет не само прикосновение, а тот эмоциональный контекст, в котором оно происходит. Если между людьми уже существует взаимное доверие, искренний интерес и уважение, даже самый простой жест воспринимается как знак поддержки и внимания. Но если доверия еще нет, любое действие может показаться слишком поспешным. Поэтому зрелый мужчина никогда не пытается использовать какие-либо секретные техники. Он понимает, что настоящая близость строится не на шаблонах, а на способности чувствовать другого человека. Именно это отличает эмоциональную зрелость от желания произвести быстрое впечатление. Женщина интуитивно замечает такую разницу. Она чувствует, когда мужчина действует искренне, а когда лишь старается добиться определенной реакции. Искренность невозможно заменить никакими словами. Именно поэтому со временем в памяти остаются не отдельные действия мужчины, а ощущение спокойствия, уважения и эмоционального комфорта, которое он создавал своим присутствием. Когда человек рядом позволяет чувствовать себя естественно, без необходимости постоянно быть настороже, появляется желание продолжать общение снова и снова. Именно так формируется настоящая эмоциональная связь, не через давление,
а через доверие, которое возникает постепенно и становится прочной основой любых здоровых отношений. Важно понимать еще одну вещь, которую многие мужчины упускают из виду. Женщина редко оценивает отдельный поступок сам по себе. Ее восприятие складывается из множества мелких деталей: интонации голоса, спокойствия в движениях, умение слушать, уважение к ее словам и того, насколько комфортно она чувствует себя рядом. Именно совокупность этих факторов создает ощущение эмоциональной безопасности. Когда мужчина не торопит события, не оказывает давления и позволяет отношениям развиваться естественно, женщина постепенно перестает анализировать каждое его действие. Вместо постоянной настороженности появляется чувство легкости. Она начинает расслабляться, чаще улыбаться, открыто говорить о своих мыслях и перестает бояться быть собой. Именно в этот момент возникает настоящая эмоциональная связь. Многие ошибочно считают, что сильное впечатление создается громкими поступками или дорогими подарками. На практике все происходит иначе. Чаще всего человек запоминается благодаря своему отношению. Простое внимание, искренний интерес к разговору, способность поддержать в нужный момент и уважение к личным границам производят гораздо более глубокий эффект, чем любые демонстративные жесты. Именно поэтому зрелый мужчина не пытается постоянно удивлять. Он создает атмосферу, в которой женщине спокойно и легко. Такое состояние невозможно купить или сыграть. Оно появляется только тогда, когда мужчина сам внутренне уверен в себе и не испытывает необходимости доказывать свою значимость. Женщина чувствует эту уверенность интуитивно. Ее нервная система воспринимает такого человека как предсказуемого и надежного. А предсказуемость в психологии доверия играет огромную роль. Когда человек ведет себя последовательно, его слова совпадают с поступками, а уважение проявляется не время от времени, а постоянно, доверие начинает укрепляться само собой. Именно поэтому настоящая близость никогда не возникает за один вечер. Она строится постепенно, шаг за шагом, через множество небольших моментов, которые складываются в одно большое чувство безопасности. Со временем женщина уже не вспоминает конкретный разговор или определенный жест. Она вспоминает, как чувствовала себя рядом с этим мужчиной. Если рядом с ним она ощущала спокойствие, принятие и уважение, именно эти эмоции останутся в памяти намного дольше любых слов. В этом и заключается главный секрет глубоких отношений. Люди запоминают не только события, но прежде всего то внутреннее состояние, которое другой человек помог им пережить. Настоящая эмоциональная близость рождается не из желания произвести впечатление, а из способности создать пространство, где оба человека могут оставаться собой, без страха, напряжения и необходимости играть какие-либо роли. Именно поэтому зрелые отношения никогда не начинаются с попытки произвести сильное впечатление. Они начинаются с ощущения внутреннего спокойствия, которое постепенно становится фундаментом доверия. Многие люди недооценивают силу обычного человеческого присутствия. Иногда достаточно того, что рядом находится человек, который внимательно слушает, не перебивает, не осуждает и не пытается изменить другого. Такое отношение создает чувство эмоциональной стабильности, а именно она является основой настоящей привязанности. Когда женщина чувствует, что ее мнение уважают, что ее эмоции принимают без критики, а ее личные границы остаются неприкосновенными, между двумя людьми начинает формироваться особая связь. Она не возникает мгновенно и не подчиняется никаким универсальным формулам. Это естественный процесс, который развивается постепенно. Именно поэтому мужчины, стремящиеся к быстрым результатам, часто совершают одну и ту же ошибку. Они концентрируются на эффектных действиях, забывая о самом главном. А главное заключается в последовательности. Каждый разговор, каждый взгляд, каждый небольшой жест уважения становится частью общей картины. Со временем эта картина складывается в устойчивое ощущение надежности. Женщина перестает задумываться о том, можно ли доверять этому человеку, потому что ответ становится очевидным благодаря его поступкам. Настоящее доверие рождается не из обещаний,
а из повторяющихся действий, которые подтверждают искренность намерений. Именно поэтому зрелый мужчина не пытается казаться идеальным. Он остается собой, признает свои ошибки, уважает чувства другого человека и понимает, что крепкие отношения невозможно построить без взаимного доверия. Такая уверенность выглядит естественно и не требует демонстрации силы или превосходства. Женщина чувствует, что рядом с ней человек, который не играет роль, а ведет себя искренне. Именно это ощущение остается в памяти намного дольше любых красивых слов. Через некоторое время она может забыть содержание отдельных разговоров, но не забудет, что рядом с этим человеком ей было спокойно, легко и безопасно. В конечном итоге именно это чувство становится причиной, по которой люди хотят снова встретиться, продолжить общение и постепенно открыть друг другу больше своего внутреннего мира. Настоящая эмоциональная близость всегда строится на уважении, искренности и взаимном доверии, а не на попытках использовать психологические уловки или искусственные методы влияния. Когда эти принципы становятся основой общения, отношения получают возможность развиваться естественно, без давления и страха, превращаясь в прочную связь, которая выдерживает испытания временем.